Дождик идет. 80, почти 6 километров проехал за сегодня. Пацанов перед сменой встретил из, курьеров. Они бездельничали, говорят, давай мы тебя поменяем, развернем. В общем, видите, повернули вот так. Так что, он еще не успел запачкаться, дождик только начался. Короче, как-то так скрипит амортизатор. Хотя есть ощущение, что звук идет оттуда отсюда. Но все-таки я думаю, что это амортизатор. Сейчас смажем. Смотрите, Лукойл. Я тут когда-то работал. Так он Лукойлом не назывался тогда. Наносмазка. Стирается. Что смотрим? Ну, как бы есть какой-то звук из трансмиссии. Но вот амортизатор явно перестал. Значит, все-таки это амортизатор. И требует он какой-то смазки. Понимаете, полтинник проехал сегодня. Еще смена. В вчерашней смене тоже с ракет проехал. То есть, если будет такая же, как вчера смена, будет 90. Был сегодня очень сложный день. Видите, насколько грязный. Насколько он грязный. Красиво поснимать не получается.